Ну что ж, это Япония, страна восходящего солнца и цветущей сакуры. В этом видео я с вами отправлюсь в самые необычные места этой страны. Заберусь на крыши небоскребов, увижу Фудзи, прокачусь на скоростных поездах, спущусь в метро, увижу известные места Токио, отправлюсь в горы, доеду до Киото и Осаки, загляну в Наро-парк с оленями и еще много чего интересного. Но давайте я расскажу историю с самого начала. Началась моя поездка в Токио. Помню, утром выхожу из отеля и понимаю, что да, вот она, Япония. Первое мое впечатление здесь – это небольшие улочки, которые отходят от больших основных улиц. Если в наших странах внутри кварталов, очерченных основными улицами и проспектами, находятся дворы, где обычно детские площадки, кустарник и все такое, то тут для такого места маловато, и внутри кварталов много маленьких узеньких улочек. Места здесь действительно мало, и его как только не экономят. Вот, например, почему бы не построить трассу прямо над каналом, чтобы не занимать лишнего места? И таких примеров тут очень много. Одной из здешних особенностей является обильное наличие проводов, висящих над улицами. И хоть даже в больших городах во многих местах они аккуратно убраны, то все равно даже в Токио трудно не встретить вот такую вот картину. Почему тут все именно так? Ну, есть несколько причин. Например, после Второй мировой войны, с учетом активного роста населения, нужно было быстро электрифицировать город. А такой способ проще, быстрее и дешевле, чем подземная укладка проводов. Вот с того времени все тут так и повелось. Еще один фактор – это немного другая система электроснабжения. Она сделана на манер США, нежели как у нас или в Европе. В отличие от России, где трансформаторы скрыты во дворах, в будках, и от них уже идут коммуникации в дома, в Японии их часто размещают прямо на столбах в виде открытых конструкций. То есть это и есть вот эти вот бочоночки или коробочки. И именно поэтому в голливудских фильмах, когда падает столб с проводами, получается так много искр. Это не просто гиперболизированные спецэффекты, а действительно так, потому что высокое напряжение идет почти до самого дома. Вот и в Японии примерно такая же система. Хоть это и выглядит хаотично, система работает, а попытки изменить ее сталкиваются с высокими затратами и административными барьерами. Не знаю, как лучше, так или как-то по-другому, но в любом случае это уже стало неотъемлемой частью здешних улочек. В еще одну особенность этих краев можно записать наличие автоматов, которые где только не стоят. В основном в них продают всякие разные напитки, но можно найти и с закусками, всякими полезными мелочами, алкоголем, табаком и еще много с чем. Стоят они на каждом углу. Если есть место, куда автомат можно приткнуть, то его обязательно приткнут. Ну и, конечно же, я тоже не остался в стороне. Не, ну что, пить-то хочется. Но вот в отличие от автоматов, которые на каждом углу, с мусорками тут проблема. Не, на улицах чисто, в этом плане тут все хорошо. Но вот найти место, куда выкинуть бутылки, фантики и все остальное практически нереально. Мне приходилось все время таскать весь мусор с собой и в конце дня выкидывать у себя в номере. Не, конечно, иногда мне везло, и я встречал место для выброса мусора, которые обычно были у небольших магазинчиков, но это был прям один шанс на миллион. Зато не было проблем с туалетом, а о нем я вспоминал достаточно часто, потому что тут было очень жарко и хотелось много пить, а вездесущие автоматы с водичкой еще больше усиливали это желание. В крайнем случае можно было всегда зайти в метро, потому что на каждой станции обязательно было подобное заведение. Причем не такое занюханное, как где-нибудь на провинциальном вокзале, а ну прям нормальное место. Ну а раз речь зашла про метро, то как же не рассказать про токийское метро? До того, как очутиться тут, у меня было представление, что это одно из самых больших и загруженных метро в мире, где куча переходов и линий, которые переплетены друг с другом, ничего не понятно и потеряться тут можно за несколько шагов. Но попав сюда, на удивление, я буквально за несколько минут понял, что тут к чему. И дальше навигация тут у меня не вызывала сложностей. Сейчас все объясню. Для начала нужно проложить маршрут на картах Google, куда вы хотите попасть. Думаю, с этим вы справитесь. Теперь смотрите, на какой станции вам нужно выйти, и идете к терминалу, который есть на каждой станции, причем в нескольких ипостасях. На нем выбираете English и дальше нужную ценовую категорию, потому что цена здесь зависит от
дальности проезда. На станциях есть справочники, чтобы определить зону, но чтобы не грузить себя этим, просто находите свою станцию по названию из навигатора и выбираете из списка нужную вам остановку. Цена сама просчитается для вашего маршрута. После этого переходите к оплате, забираете сдачу и берете свой билетик. Идете к турникетам, вставляете билет и не забывайте его забрать обратно, потому что без него вы не сможете выйти. На выходе вам предстоит примерно такая же процедура, но только билет останется в недрах турникета, так как всю его стоимость вы уже потратили. Несмотря на то, что токийское метро одно из самых загруженных, если ехать тут не в часы пик, то можно нормально без давки доехать до нужного места. В Японии в общественном транспорте нельзя шуметь и разговаривать по телефону. И в метро, да и в поездах висят знаки, что если вы хотите кому-то позвонить, то выйдите и сделайте это, но не здесь. Поэтому в вагонах очень тихо, а так как поезда тут ходят с точностью до минуты, то я мог даже не следить, сколько станций проехал, а просто запомнить время, в которое поезд должен прибыть на мою. И значит, мне пора выходить. Некоторые вообще ставят будильники и спят. Навигация дублирована на английский, в вагонах заранее показывается план станции и на какую сторону будет выход. Из необычного реклама тут бумажная и висит как какие-нибудь флажки в центральном проходе вагона. Над сиденьями есть места для вещей, ну так же как у нас в электричках. Самое главное не забывать их тут, а так вроде удобно сделано. На станциях есть разметка, где нужно стоять и ждать, и все послушно стоят и ждут аккуратно в очереди поезда. Вообще Япония — это действительно про железнодорожный транспорт. Тут весь город железная дорога и метро. Это не только тоннели, а и городская электричка, скажем так. Потому что пути идут не только под землей, но и по земле и над нею. Но зато можно быстро добраться в любую часть города. Но хоть в Токио метро не самое большое, а входит лишь в десятку, и то ближе к концу, на некоторых пересадочных станциях целый многоуровневый подземный город. Вот это я, к примеру, иду и ищу свой 35-й выход из метро, а их там, если что, и побольше было, это просто мне нужно было на 35-й. Так как движение тут левостороннее, то движение пешеходов тут тоже смещено в другую сторону. Все эскалаторы также едут в обратную сторону, ну и стоять на них нужно не справа, а слева. И я поначалу в этом плане очень путался. Еще тут есть монорельс, причем беспилотный, и можно наслаждаться видом вперед и назад. Кстати, именно на нем можно перебраться через реку и попасть в небольшой парк на берегу, в котором находится уменьшенная копия Нью-Йоркской статуи свободы. Кстати, сюда я приехал в первую очередь не ради самой статуи, а чтобы прокатиться на монорельсе. Ну а раз уж оказался тут, то почему бы не прогуляться по парку, посетить эту достопримечательность и понаблюдать за портом. Если просто ходить по городу и наслаждаться его атмосферой, то людей не так уж и много. Ну, точнее много, но нет давки и столпотворения. Однако, если подойти к туристическим местам или историческим улочкам, то тут будьте готовы продираться сквозь толпы туристов. И это я еще специально не в самый туристический сезон приехал. Так что, если планировали посмотреть какой-нибудь дворец или торговую улочку, то будьте готовы к такому. Кто не первый раз смотрит мои видео, наверняка знает, что я люблю забираться на различные смотровые площадки, с которых виден весь город. А в Токио такая площадка даже не одна, их много. Вначале я отправился на башню Tokyo Sky Tree, но сразу скажу, что билеты лучше покупать заранее, потому что все проходы на конкретное время, а день в день иногда может уже и не быть билетов. Так вот, Tokyo Sky Tree. Отсюда через панорамные окна открывается вид на все стороны города. И когда ходишь по кругу, иногда не всегда понимаешь, сколько ты уже находил, потому что каждый раз обращаешь внимание на что-то новое. А в подобных местах я, например, могу долго смотреть и наслаждаться видом вдаль. Особенно если это город и его видно как на ладони.
Второй смотровой площадкой стала Токийская телебашня. Помимо того, что это просто одно из самых узнаваемых мест в Токио и не посмотреть которое я просто не мог, она вдобавок имеет смотровую площадку. Для себя я ее назвал Эйфелева башня в Токио. Ее видно со многих улиц, причем даже не очень больших, ну а рядом вообще есть парк, в котором можно не просто отдохнуть и устроить пикник, но еще и сделать много красивых фотографий на фоне телевизионной башни. Ну а если подняться наверх и походить по галерее, то вы однозначно получите много положительных эмоций. Следующая вершина — это Шибуя Скай. Эта смотровая площадка находится прямо у самого большого и известного диагонального пешеходного перехода Японии. Звучит круто. Но когда я сюда пришел, то немного был разочарован. Как-то не так я себе представлял это место. Оно должно было быть больше, красивее, что ли. Но потом, поднявшись на смотровую площадку и взглянув на толпы людей, которые переходят перекресток, я понял, почему я не получал тех эмоций, на которые рассчитывал. Дело в том, что я составлял свое представление об этом месте на основе фильмов, а в них он показан вечером, когда много огней и все красочно. А в этот пасмурный день, конечно, все было немного не так. Поэтому я для себя отметил это место, чтобы вернуться сюда ночью. И про это решение я ни в коем разе не пожалею, но об этом чуть позже. Пока я на крыше небоскреба Шибуя Скай и любуюсь видами на пасмурный Токио. Кстати, именно в этом месте стоит памятник Хатико. Интересного здесь, кроме самой истории, наверное, мало, но все равно множество людей выстраиваются в очередь, чтобы сделать фото. Вообще и перекрестков оживленных в Токио хватает, и кадры примерно с такой же толпой можно снять и в других местах, потому что людей тут очень много. Даже если захочется отдохнуть от городской суеты и отправиться в парк, к примеру, то и тут будет очень много таких же, как и вы, любителей городской природы. Но вот что меня удивило, так это размер деревьев. Возможно, это был небольшой обман зрения, потому что сделано тут все было очень величественно и помпезно. Если арка, то не арка, а арище. Не парковая дорожка, а целый проспект. Не фонарь возле дорожки, а целая установка. И все это, возможно, и давало ощущение, что деревья тут очень огромные. Хотя, может, оно и действительно так все и было. Но гуляя тут, я заметил, что в голову так и лезут кадры из мультфильмов, где в одном из таких больших и высоких деревьев жил Тоторо. Да и вообще, там много было сцен, где деревья показаны такими же большими и высокими. Вообще, если гулять только по паркам, то и дня не хватит их все посмотреть, потому что их тут очень много и все они разные. Некоторые чуть ли не как лесопарки с высокими густо засаженными деревьями. Некоторые больше похожи на типичный городской парк в большом мегаполисе, с большими лужайками, на которых жители города устраивают пикники или просто отдыхают. Не знаю, сколько тут людей в обычные дни, потому что я сюда заглянул в субботу или в воскресенье, в общем, в один из выходных, когда все отправились на отдых. Помимо парков с ровными и бескрайними газонами, я встречал еще небольшие уютные, не скверики, но небольшие огражденные деревьями и кустарником пространства. И это были не просто какие-то храмы, эти места не ощущались в городе, ты как будто бы попадал в другое место, и тут не чувствовался шум города, а было только тихое спокойствие. Вот так примерно целый день я гулял по различным садам и паркам Токио. Но в один момент солнце начало приближаться к кромке гор, виднеющихся на западе, а день плавно переходить в вечер. Солнце нежно освещало рыжими закатными лучами верхушки стеклянных зданий, а я, чтобы насладиться всеми видами вечернего города, отправился на еще одну смотровую площадку — небоскреб Sunshine 60.
Тут сделано просто удивительное место. Весь этаж небоскреба — это арт-пространство с большими панорамными окнами. И именно отсюда я смог насладиться изумительно красивым закатом, а затем ночным городом. И вот опускается темнота, и в городе наступает ночь. Кстати, не только с Sunshine я наблюдал за ночным городом. Поздно вечером я еще посетил смотровую площадку Tokyo City View в Roppongi Hills. Но ночной Токио — это не только спокойные и засыпающие улочки. Тут есть районы с совершенно другой ночной жизнью. По наступлению настоящей ночи я отправился в самые оживленные районы с кучей светящейся рекламы, кафешек и всего остального. В том числе я вернулся на тот самый перекресток, и вот теперь он действительно предстал передо мной во всей своей красе. Я долго ходил по ночным торговым улочкам, сворачивая на все более маленькие и маленькие, попадая в совершенно другой город, нежели чем тот, что был днем. Иногда мне казалось, что я вообще зашел куда-то, куда мне лучше было бы и не заходить, но атмосфера улочек не давала возможности не исследовать все места, которые попадались мне на глаза. Если подобные ночные вылазки вас не сильно привлекают, то в те же самые места можно сходить и днем. В Токио много мест с кучей вывесок, рекламы и всеми остальными атрибутами азиатского города. Конечно же, тут много туристов, но зато и всяких лавочек, где можно купить сувениры или зайти попробовать что-то необычное, тут много. Если же вы не любитель и таких видов, то можно сходить в деловой центр. Тут также много небоскребов, но нет всей этой рекламы. Туристов тут тоже немного, и прогуляться тут можно более свободно. На мой взгляд, в Токио каждый может найти для себя идеальный район для прогулок. Кстати, что касается правил дорожного движения, и водители, и пешеходы тут достаточно добропорядочно относятся ко всем правилам и нормам. И ходить по городу в этом плане комфортно, а это чувствуется далеко не во всех городах. Конечно, свои нарушители тут тоже есть, но их достаточно мало. Еще один интересный момент, который мне запомнился, это меню. У нас, как обычно бывает, подходишь к ресторану или кафе и читаешь, что есть и сколько стоит. Но тут пошли дальше. Практически везде стоят витрины, на которых муляжи еды, чтобы ты сразу понимал, как это выглядит, насколько большая порция и хочешь ли ты вообще это. На мой взгляд, очень интересно придумано. А самое главное, это действительно помогает понять, хочешь ли ты вообще сюда заходить или нет. На следующий день у меня запланирована поездка в пригороды Токио. Сначала мне нужно проехать несколько веток на метро, которая тут достаточно разнообразная. Где-то на станциях журчит небольшой водопад, а где-то, когда выходишь, попадаешь на станцию в стиле Гарри Поттера, причем это действительно просто станция метро, которая ведет тебя в настоящее метро. А если выйти в город, то попадаешь в небольшой квартальчик, посвященный тематике фильма.
Но сильно долго я тут задерживаться не стал, потому что мне нужно попасть на пригородный поезд, а путь у меня лежит в городок Камакура, который находится на берегу Тихого океана. И вот, спустя примерно 1,5 часа езды, я оказываюсь в пункте моего назначения. Выйдя со станции в город, я попадаю на торговую улочку, по которой продвигаюсь все дальше и дальше, уходя от центра ближе к окраинам. В Камакуре обычно советуют посмотреть храмовые комплексы, которых тут не один и не два. Я, конечно же, выполнил эти рекомендации, а как иначе? Посмотрел большие храмовые комплексы и храмы поменьше, укромно спрятанные в небольших лесочках среди, я бы это назвал частным сектором, но я не в России, а в Японии, и, как я понял, такая застройка – это часть города, и это не дачи, а обычные дома. В данный момент храмовые комплексы меня не очень сильно интересовали, потому что я их уже достаточно посмотрел в Токио, а сюда приехал немного не за этим. Я шел все дальше и дальше, но в один момент мне на пути встретился храмовый комплекс Хококуджи. В него я хочу зайти, потому что тут есть красивая бамбуковая роща. Тут я наслаждаюсь влажной тенистой атмосферой храмового сада. И если честно, то именно тут я первый раз увидел вживую, как растет бамбук. Выглядит это, конечно, очень необычно и красиво. Но заглянул я сюда не только потому, что тут красивая бамбуковая роща, а еще потому, что в 10 минутах ходьбы отсюда есть небольшая и очень потаенная тропа. Вход на нее я достаточно долго искал, но по итогу свернул с дороги внутрь леса на склоне горы. На пути мне встречаются разные интересные и необычные места, а я иду все дальше и дальше. Поднявшись на вершину холма, я понял, что тропинка закончилась, и я продолжил свой путь по уже более, скажем так, людным местам. Я продолжал подниматься все выше и выше, чтобы попасть на одну из самых высоких вершин, и вот именно с нее открывается красивый вид на окрестности и морское побережье. Хотя, как морское? Это берег Тихого океана, я же все-таки как-никак на острове. Естественно, у меня возникает желание отправиться на пляж, что я и делаю. Спустившись с гор, я направился в сторону пляжа.
Вот примерно так прошел мой день в удивительном прибрежном городке Камакура, который оставил очень теплые и душевные воспоминания от этой поездки. Вернувшись в Токио на следующее утро, я отправляюсь дальше, но уже насовсем покидаю столицу. Дальше мне предстоит путешествие вглубь страны. Я приезжаю на вокзал и сажусь в нужный мне поезд. Сейчас мой путь лежит в небольшой городок у подножия вулкана, в котором я планирую провести несколько дней. Мимо меня проносятся леса, реки, развязки, горы, и через несколько часов я приезжаю на станцию, которая так и называется – гора Фудзи. От станции мне еще минут 20 пешком до моего отеля, а сразу после заселения я отправляюсь исследовать этот небольшой городок. Точнее, я нахожусь на стыке двух небольших городков – Фудзи-Йосида и Фудзи-Кавагучика. Да, городки тут милые и красивые, но приехал я сюда не столько ради их самих, сколько ради вида на самую известную гору Японии – Фудзи. Однако небо было затянуто плотным слоем облаков, и кроме сплошного серого цвета, тут на небе ничего не было видно. Я ходил по улицам и думал, что вон там, среди серой массы, величественно возвышается большой вулкан, и сюда я приехал ради вида на него. Расстроился ли я? Да, немного. Все-таки эти улицы я рассчитывал увидеть вместе с горой. Ладно, подумал я, если Фудзи я так и не увижу, то схожу хоть достопримечательности посмотрю. Но пока я шел, облака начали понемногу рассеиваться, и кусочки горы начали понемногу показываться. Кажется, она чуть-чуть начинает появляться вот там вот. Вот тут. Вот. Я поспешил к одному из самых красивых мест в городе, к открыточному виду с пагодой. Подниматься пришлось долго, но зато виды отсюда просто умопомрачительные. Кстати, тут частенько висели знаки «Остерегайтесь медведей». Как думаете, что их сюда привлекает, помимо толп туристов? Спустившись с горы с пагодой и медведями, я вернулся в те места, где бродил в самом начале моей прогулки, чтобы все-таки полюбоваться Фудзи с улиц города. Но вот что хочу сказать, так это то, что прогулка по такому городку создает просто непередаваемые ощущения. Когда на фоне возвышается такая гора, то просто дух захватывает. Идешь по улице и видишь этот белоснежный срезанный пик. Сидишь в кафе, кушаешь и тоже смотришь на него. Ждешь зеленого сигнала светофора и невольно забываешь, где ты и куда идешь, а просто любуешься величественным видом горы, которая занимает почти четверть всего пространства в небе. Из интересного тут еще есть национальный парк с храмами и очень большими деревьями, ну прям громадными. Но рассказать я хочу немножечко не об этом. Следующий день выдался дождливым, но от своих планов на этот день я решил не отказываться, даже несмотря на то, что будет мокро, ну а с видами на гору можно уж точно попрощаться. Я беру на прокат велосипед, чтобы отправиться на нем вокруг озера Кавагучика. Я потихоньку выезжаю из городка вдоль берега озера.
Дождя особо нету, поэтому ехать относительно комфортно. Ну а дополняют мои ощущения нереальные виды на берег, озеро и горы, верхушки которых закрыты туманом. На выезде из городка я встречаю небольшой рынок, на котором решаю прикупить себе что-нибудь в дорогу. После закупки провианта я продолжаю свою поездку вокруг озера, но со временем сворачиваю немного в сторону, чтобы подъехать к гористым склонам, а потом уже продолжить маршрут по ним. И вот начинается подъем все выше и выше в горы. Уже далеко не везде я могу просто ехать, поэтому приходится руками закатывать велосипед по петляющей горной дороге. Вот примерно как-то так я доезжаю до смотровой площадки. В хорошую погоду отсюда открывается отличный вид на Фудзи, но сегодня я ее уже точно не увижу, поэтому довольствуюсь видом на закрытые облаками горные хребты. Когда тут уже стало скучно, я собираюсь в обратный путь. Он намного легче, потому что под гору ты катишься сам, только на тормоз успевай нажимать. Когда я спустился с гор, дождь начал усиливаться, поэтому через некоторое время мне пришлось найти ближайший тоннель и спрятаться в нем, пережидая погодные катаклизмы. Когда дождь поубавился, я продолжил свое путешествие и через некоторое время доехал до Ойши парка. Он не очень большой и больше про природу, цветы и все такое. Несмотря на не самую лучшую погоду, посетителей тут было немало. Но вообще я подумал, что может это и хорошо, что сегодня погода именно такая, потому что солнечных дней у меня еще будет много, а сегодняшний день придал моему путешествию немного другую атмосферу, которая, не сказать, что плохая, наоборот, спокойная и медитативная. Но Ойши, если честно, не сказать, что какая-то супер достопримечательность. Есть на озере еще один парк, который мне понравился немного больше. Называется он Ягизаки. Да, он просто прогулочный парк, но есть у него одна изюминка. Сейчас воды было не очень много, поэтому подойти к беседке на небольшом островке можно было на своих двоих. Не знаю почему, наверное потому что совсем близко тут был действующий вулкан, но камни и почва тут выглядят очень внеземными и какими-то космическими. В общем, тут не просто дно подсохшего озера, а локация для съемки инопланетного фильма. Ну а еще очень здорово, что можно подойти к беседке, так как она не отделена от тебя со всех сторон водой.
На следующий день мне нужно ехать дальше. Теперь мой путь лежит в Киото. Я иду на автовокзал, чтобы сесть на автобус до города Мисима, так как это ближайшая станция, где останавливается скоростной поезд из Токио в Киото. Но когда я пришел, то обнаружил, что на сегодня все билеты на междугородние автобусы распроданы, и нужно было приходить заранее в эту кассу, чтобы купить нужный билет. Мне приходится немного изменить маршрут и поехать на обычном автобусе. Кстати, проезд тут тоже считается по тарифным зонам, как и в метро, но система немного другая. Когда вы заходите в автобус, то должны взять билетик из автомата, который расположен около двери. Выдает он билетики только при посадке, так что потом взять его не получится. На вашем билете будет написано число, в зависимости от того, на какой остановке вы сели. При выходе нужно найти на экранчике свое число, и так вы узнаете, во сколько вам обошелся ваш проезд. Ну а чем дольше едет автобус, тем больше чисел появляется, ну а значение напротив вашего увеличивается. Если говорить про автобусы, то еще в Токио я заметил одну странность. Я, конечно, понимаю, что в Японии движение в другую сторону, да и находится она на другой стороне Земли относительно нас. Но почему тут остановки наоборот? Точнее, конструкция точно такая же, но повернута она в другую сторону. То есть задняя стенка развернута к дороге, и там есть, отверстие, к которому подъезжает автобус. Конечно, может быть, в этом и есть смысл, но для меня это выглядит слегка необычно. На автобусе я доехал до другого небольшого городка, в котором пересел на пригородную электричку. И вот так с приключениями я все-таки доехал до нужного мне места. Теперь нужно еще немного пройти, чтобы добраться от обычной станции до станции скоростных поездов и отправиться дальше, в путь. Дальше мне предстоит поездка на скоростном поезде Синкансен. Это супербыстрый поезд, который довезет меня до Киото. Кстати, на такие поезда есть два типа билета: зарезервированным местом и нет. Первый тип — это всем нам понятный тип билета, когда купил билет на определенное место, а вот если купить билет без конкретного места, то тогда ты должен будешь зайти в предназначенные для этого вагоны и действовать по ситуации. Если есть свободное место, садишься, если нет, то стоишь или ждешь следующего поезда, чтобы сесть, благо они ходят достаточно часто. Вообще, интересно было бы посмотреть на карте, как я в итоге проехал по Японии. Да ладно там по Японии, посмотреть все мои путешествия. И как раз для этого я использую приложение P-Journey. В нем отмечены на карте все мои перелеты, ведется статистика, что, где, когда и как я путешествовал. В общем, не приложение, а сказка про путешествия. Да и попробовать можно целый месяц бесплатно. А потом... Да что там потом? Я в токийском метро из аэропорта до отеля доехал дороже, чем годовая подписка стоит. И это метро и годовая подписка. Хотя сейчас опять скажут: сравнил божий дар с яичницей. Но не будем обзывать токийское метро яичницей, а вернемся к поездам. Через некоторое время скоростной поездки погода резко начала меняться. И если несколько минут назад я был в сером пасмурном дне, то теперь небо было голубым и светило солнце. И вот я в Киото. Как только я вышел из вокзала на улицу, то сразу почувствовал, что в отличие от Токио, этот город ощущается совершенно по-другому. Даже вот эти вот знаменитые маленькие улочки — это совершенно не то, что было в Токио. Там больше чувствовался город, а тут больше камерности, уюта и как будто бы было тише и спокойнее. Хотя на самом деле это было не совсем так. Практически везде, где я ходил, город был спланирован примерно по такой схеме. Были проложены большие улицы как проспекты, которые делили город на кварталы и по которым осуществлялось основное движение транспорта. Однако внутри квартала больших улиц не было, а только вот такие маленькие уютные улочки. Именно по ним ходили люди, то есть тут была жизнь, работали магазины и кафе, и я старался передвигаться именно внутри кварталов, чтобы насладиться этой атмосферой. Еще одной особенностью Киото для меня стало его географическое положение. У меня все время складывалось впечатление, что город находится как бы в чаше или в углублении, так как почти с каждой его стороны виднелись горы.
Кстати, на телебашне, которую много откуда тут видно, есть смотровая площадка. Ну и я был бы не я, если б не забрался туда. Может, она и не такая высокая, но мне все равно понравилось. Одно из мест, которое рекомендовалось посетить во всех статьях, это бамбуковый лес. Но место это настолько распиаренное, что как только утром рассветет, то тут сразу же появляется множество туристов. Так что прийти сюда лучше пораньше, потому что и ранним утром тут очень много людей, а ближе к обеду тут будет вообще не пройти. Однако есть небольшой лайфхак. Если пройти оригинальную бамбуковую рощу, выйти на улицы и пройти еще минут 15-20, то можно дойти до храмового комплекса, в котором есть похожая бамбуковая роща. Вход сюда платный, но зато не так много посетителей. И вот, пройдя все монументы и различные атрибуты местных храмов, попадаешь в бамбуковую рощу. После всех храмов и бамбуковых рощ я отправляюсь гулять по городу. В том числе доезжаю несколько остановок на местном трамвайчике. Метро в Киото тоже есть, но от токийского оно, наверное, мало чем отличается, в рамках моего рассказа. Так что добавить мне, наверное, тут нечего. Вот о чем могу рассказать, так это об уютных улочках Киото, по которым я тем временем дохожу до исторических районов города. Тут очень много туристов и просто прогуливающихся горожан. Так что тут, конечно, атмосферно, но будьте готовы к постоянной толкучке. Все дороги уводят меня все выше и выше, и в итоге приводят к входу в очередной храм. Вообще в Киото множество различных храмов, и чтобы посмотреть их всех, нескольких дней мне бы точно не хватило. Пока я поднимался по историческим кварталам, погода резко изменилась, и теперь солнечный день превратился в затянутый туманом вечер. Пока окончательно не стемнело, я отправился в, наверное, самое открыточное место Киото – парк с аллеями из красных японских арок. Людей тут, конечно, было немало, но чем дольше я шел и выше поднимался, тем их становилось все меньше и меньше. Но не все время у меня на пути были одни лестницы и арки. Кое-где попадались храмовые комплексы. Хотя, как по мне, это больше было похоже на какие-то захоронения или склепы, потому что когда ходишь по всему этому, другого ощущения у меня как-то не складывалось. Еще я обратил внимание, что у тотемных животных тут всегда было у одного свиток, а у другого мячик. Свиток, мячик. Мячик и свиток. Так, у этой свиток есть, а у этой, судя по всему, мячик-то выпал. И нет, ничего.
Я поднимался все выше и выше, уходя по арочкам все дальше и дальше вглубь парка. Иногда через деревья можно было увидеть, как высоко я поднялся, но в один момент резкие подъемы прекратились, и теперь я шел то вниз, то вверх, оставаясь примерно на одной высоте. Так как размеры у парка очень большие, то ходить тут можно долго, а ходить я люблю, поэтому догулял до самой темноты. И вот начинает смеркаться, а я в одной из самых дальних частей парка. Вокруг меня почти никого нет, а я все иду и иду по дорожкам, встречая иногда на пути безлюдные храмы. И вот опускается темнота и наступает уже совсем ночь. Хорошо, что на основных дорожках сделано освещение, хотя я предвидел, что могу остаться тут до самой темноты, и поэтому взял на всякий случай с собой фонарик. Вообще, если бы вот в таких местах, вот именно на дорожке, ладно, а вот именно в таких местах света бы не было, вот это было бы вообще супер атмосферно и классно. Вот тут бы я походил. Следующий день у меня был выделен для поездки из Киото в Осаку, но так как находятся они не слишком далеко, то я решаю заехать по пути в город Нара, чтобы посетить парк с оленями. Из поезда метро мой поезд превращается в пригородную электричку и едет по направлению к Наре. И вот я доезжаю до нужной станции и ищу камеру хранения, чтобы оставить свой чемодан на время прогулки по парку. Теперь нужно найти нужный размер и выбрать ячейку, разменять монетки и оставить вещи до вечера. Теперь мне остается дойти немного до парка, но и просто в городе было много оленей, потому что они тут ходят, просто где угодно, по улицам, дорожкам, скверам и пешеходным переходам. У этого есть, конечно, свои минусы, но за чистотой следят, и я постоянно встречал работников, которые прибирали за оленями. Их, кстати, в один момент научили кланяться, и туристы активно закрепляют у них этот навык. Потому что, чтобы получить печеньку, вы с оленем должны поклониться друг другу. Ритуал, конечно, интересный, но теперь олени при виде тебя сразу качают головой с надеждой, что ты им что-нибудь дашь. Но не стоит забывать, что это все-таки дикие животные, и что они могут бодаться, лягаться и делать что-то не очень приятное для тебя. Поэтому нужно быть начеку, и вести себя адекватно. Между прочим, пока я кормил его друзей, какой-то олень в поисках вкусностей съел ручку от моего рюкзака. Хорошо, что я вовремя заметил и пресек этот акт вандализма по отношению ко мне. Но если честно, то ощущение тут как будто бы находишься в фильме про дикую природу, потому что олени спокойно ходят вокруг тебя и не особо боятся, ты к ним можешь подойти, и выглядит это, конечно, немного нереально. Мне обычного парка недостаточно, поэтому я отправляюсь в так называемый горный парк. Тоже с оленями, но просто он находится на холмах, и туда нужно подниматься. Но зато виды оттуда просто потрясающие. И это еще не самая высокая точка, и я, конечно же, решаю подняться как можно выше.
Если будете тут, то обязательно поднимитесь сюда, на холмы. Это действительно стоит того. А спускаться лучше не по той же дорожке, где вы поднимались, а пройти немного в сторону и спуститься по другой тропе, которая идет по лесистому склону горы. Парк с оленями мне очень понравился, однако нужно ехать дальше. Я вернулся на станцию, чтобы забрать свои вещи, и сел на поезд в Осаку. Вообще в Японии ездить на поездах одно удовольствие. Их много, ходят часто, а по цене не сильно много получается. А самое главное, можно быстро добраться из любого места. И вот через час я уже в Осаке. Что тут? На самом деле в этом городе много чего можно посмотреть. Однако сильно долго я тут не гулял, потому что по плану у меня было посещение выставки Экспо 2025, которая как раз только-только открылась тут. Но это уже немного другая история.